парализованная девочка пришла в приют. То, что сделал самый опасный пес, потрясло всех до слез. В приют зашла девочка в инвалидной коляске. Она прошептала: «Я хочу увидеть того, кто больше всех боится». Сотрудники переглянулись. Это была клетка номер 11. В ней сидел Рекс. Огромная немецкая овчарка, которую называли потерянным случаем. Он бросался на решетку, рычал и не подпускал никого. Но девочка не испугалась. Она медленно подъехала к клетке и заговорила. А то, что произошло в следующие минуты, навсегда изменило жизни всех, кто был рядом. Никто не подходил к клетке номер 11. Даже волонтеры с опытом старались держаться подальше. Рекс, огромный с раненой душой, реагировал одинаково на всех: оскал, рычание, напряженные мышцы. Словно его существование держалось на страхе и боли. Он попал в приют после того, как его нашли в подвале заброшенного дома. На шее врезавшийся ошейник, на теле старые шрамы. С тех пор он не подпускал никого, но сегодня все было иначе. Девочку звали Алиса. Ее привезла мама, тихая женщина с усталым лицом. Алиса не могла ходить. После аварии ее ноги перестали слушаться, но глаза, полные силы, светились уверенностью. Она проехала мимо клеток, где псы тянулись к ней с надеждой, но ее взгляд все время был устремлен в конец зала, туда, где в полутени дышал Рекс. «Я хочу поговорить с ним», – прошептала она. «Он опасный», – выдохнула одна из работниц. «Он никому не доверяет», но Алиса кивнула. «Я тоже раньше никому не доверяла». И тогда мама, дрожа от страха, медленно повезла дочь к самой страшной клетке в приюте. Когда Алиса приблизилась к клетке, Рекс поднялся. Он встал резко, как буря, огромный, черно-палевый, весь в напряжении. Мышцы под шерстью дрожали. Он оскалил зубы, и по клетке прошел глухой рык, тяжелый, как грохот поезда. Мама резко остановилась. «Алиса, пожалуйста, не надо», – прошептала она, держась за ручки коляски так крепко, что побелели пальцы. Но девочка не отводила взгляда от клетки. Она смотрела не на клыки, а на глаза. В них был не гнев, в них была боль. Она медленно положила руки на подлокотники коляски, наклонилась вперед и прошептала: «Ты просто боишься, да?» Рекс зарычал громче. Лапы сдвинулись ближе к прутьям. Шерсть на холке встала дыбом. Сотрудница приюта вскрикнула и шагнула вперед, чтобы закрыть клетку одеялом. «Нет», – твердо сказала Алиса. «Он не нападет, он просто не верит». Взрослые переглянулись. За месяцы в приюте никто не видел, чтобы Рекс позволил подойти ближе, чем на метр. Он бросался даже на миски с едой, но что-то было в этой девочке. Ни слова, ни голос, а сама тишина, с которой она смотрела на него. «Привет», – сказала Алиса. «Меня зовут Алиса. Я знаю, ты не хочешь меня видеть. Я тоже не хотела быть в коляске. Я тоже злилась и боялась». Рекс продолжал рычать, но его уши чуть дрогнули. Один миг, почти незаметный. Но Алиса заметила: когда я проснулась после аварии, я подумала, что теперь никто не будет со мной дружить, что я больше не нужна, что я сломалась. Рекс перестал двигаться. Он стоял, тяжело дыша, и смотрел прямо ей в глаза. Его взгляд стал другим, не яростным, не угрожающим, просто усталым, словно он слышал, словно он тоже вспомнил, как однажды сломался. «Но мне сказали, что я все еще могу быть важной, что даже если я в коляске, мое сердце целое. А ты, Рекс, ты не злой. Твое сердце просто устало быть одному». Ее голос стал совсем тихим, почти шепотом. В приюте стало так тихо, что было слышно, как капает вода из крана в углу. И в этой тишине Рекс сделал первый шаг. Он не прыгнул, не рычал. Он просто отступил назад и потом лег, положил голову на лапы и замер. Мама ахнула. Волонтеры закрыли рты руками. «Он понял тебя», – прошептала одна женщина. Он сдается». Алиса медленно протянула руку, пальцы дрожали. До прутьев оставалось всего несколько сантиметров. «Можно я просто побуду рядом?» – спросила она, не надеясь на ответ. Рекс не шевелился, но его глаза, те самые, в которых всегда был мрак, вдруг потеплели на одно мгновение, едва уловимое, но настоящее. Алиса улыбнулась и осталась сидеть рядом, молча, просто молча, в тишине, которую он, похоже, понимал лучше любых слов. Алиса не спешила уходить от клетки. Она сидела молча, дышала ровно и смотрела, как Рекс лежит, почти не двигаясь. Его дыхание было тяжелым, но уже не угрожающим. Шрамы на его морде были особенно заметны в тусклом свете ламп.
Он был словно статуя боли, замкнутый, сожженный изнутри, но все еще живой. «У тебя тоже есть шрамы?» «Да», – тихо спросила Алиса. Она осторожно закатала рукав и показала тонкий рубец на предплечье. «У меня такой вот от стекла». Когда машина перевернулась, мама вздрогнула. Она редко слышала, чтобы дочь говорила о той ночи. «Но это не самое страшное», – продолжила Алиса. «Страшнее всего чувствовать себя одинокой». Она медленно провела пальцами по подлокотнику. «Когда ты один, в темноте, и кажется, что никто никогда не подойдет». Рекс чуть приподнял голову. Волонтеры застыли. Было ясно, он слышит ее. Он не просто смотрит, он слушает. Алиса снова протянула руку. На этот раз не для того, чтобы потрогать его, а просто, чтобы он знал, что она рядом. Она остановилась в нескольких сантиметрах от решетки и сказала: «Я никуда не спешу. Я просто здесь». Прошла минута, может, две. И вдруг движение. Рекс поднялся. Его лапы чуть дрожали. Он сделал шаг вперед, потом еще один. Все, кто был рядом, замерли. Никто не дышал. Он подошел вплотную к прутьям и уставился на ее руку. В его взгляде была тревога, нерешительность и что-то еще. Словно он боролся с собой. Алиса не двигалась, не дернула рукой, только тихо шептала: «Все хорошо, я тебя не обижу». Рекс дотронулся до ее пальцев носом. Легкое, едва ощутимое касание. Он тут же отдернулся, но не ушел. Он остался. Алиса улыбнулась. «Спасибо тебе», — сказала она. «Ты самый смелый, кого я знаю». И вдруг произошло то, чего никто не ожидал. Рекс подошел ближе и медленно, осторожно потерся мордой о ее руку один раз. Потом еще, словно проверяя, не исчезнет ли она. Мама не сдержала слез. «Он ведь настоящий», – прошептала она. «Он добрый». Алиса провела рукой по грубой шерсти, осторожно, как будто касалась чего-то святого. «Ты не страшный, ты просто раненый», – сказала она. «А я знаю, каково это». Рекс вздохнул долго, глубоко. Его глаза были полны усталости, но в них появилась искра, и эта искра говорила: «Я больше не хочу быть один». Сотрудники приюта не могли поверить в происходящее. Женщина, которая кормила Рекса месяцами, шептала сквозь слезы: «Он ведь даже миску не подпускал к себе. А теперь он доверяет». Алиса, не отводя руки, посмотрела на маму. «Можно мы еще чуть-чуть побудем с ним?» Мама только кивнула, не в силах вымолвить ни слова. Впервые за долгое время у Алисы не было страха. Впервые за долгое время у Рекса не было злобы. Они просто были вместе. Два одиночества, которые услышали друг друга. Прошло больше часа. Алиса все еще сидела рядом с клеткой, нежно гладя морду Рекса. Он больше не рычал, не отдергивался. Он лежал, прижавшись боком к металлическим прутьям, и дышал медленно, глубоко, иногда дрожа, будто вспоминая то, что прятал годами. Мама Алисы села на скамейку неподалеку. Она смотрела, как ее дочь, которую она так долго видела только грустной и замкнутой, наконец улыбается. И эта улыбка не была вымученной. Она исходила из глубины, словно в ней загорелся свет. В приюте воцарилась почти священная тишина. Люди перестали шептаться. Никто не хотел нарушить момент, который нельзя было объяснить. «Мы должны это записать», – прошептал молодой волонтер, доставая телефон. Никто не поверит, но заведующая приюта мягко положила руку ему на плечо. «Нет, это не для камеры. Это для них». Через несколько минут Алиса снова заговорила. «Ты ведь не сразу стал таким, да?» Рекс чуть приоткрыл глаза. Его уши шевельнулись. Он словно слышал ее не ушами, а сердцем. «Я долго злилась, когда не могла ходить. Казалось, что я теперь не я, что все кончилось». Она вздохнула. «В школе со мной перестали играть. Кто-то жалел, кто-то смеялся. Я хотела спрятаться, исчезнуть». Рекс медленно повернул голову. Его взгляд стал пронзительным. Он не умел говорить, но Алиса поняла все. «Ты прятался тоже?» «Да». Он подполз ближе, так что его мокрый нос коснулся колеса ее коляски. Он больше не боялся, он искал. «Знаешь», — сказала она, — «мама сказала, что я сильная, но я не чувствовала себя сильной до сегодняшнего дня». Она погладила его между ушами, и Рекс тихо зарычал, но не от злости. Это был хриплый звук, будто он сам не верил, что разрешил ей это. «Ты знаешь, что я могу упасть, если ты резко дернешься?» – спросила Алиса, усмехнувшись. «Но я все равно здесь, потому что ты теперь мой друг». В этот момент произошло нечто невероятное. Рекс поднялся, обошел клетку изнутри и вдруг залаял один раз.
Громко, чисто, не угрожающе, не сердито, а словно сказал: «Я здесь, я жив». Алиса испугалась, но тут же рассмеялась. Ее смех эхом разнесся по залу, как звон колокольчиков. Мама подбежала. «Все в порядке. Он не». Алиса только кивнула и прижалась лбом к прутьям. Он просто сказал «Привет». В тот вечер перед самым закрытием приюта сотрудники предложили проводить Алису к выходу, но девочка не хотела уходить. «Он думает, что я его брошу, как другие», — сказала она. «А я не хочу, чтобы он остался один в темноте». Заведующая задумалась, потом глубоко вздохнула и сказала: «Подождите минуту». Она ушла в кабинет и вернулась с бумагами. «Если вы действительно уверены, мы можем начать процесс адаптации. Он сложный пес, с ним нельзя просто вот так взять и уйти». Мама Алисы взяла документы, но посмотрела на дочь. «Ты правда хочешь его?» Алиса кивнула. Рекс в это время сидел у решетки, уставившись на девочку, будто боялся, что это был сон. «Он ведь тоже как я», — сказала она. «Он не злой, просто раненый. А мы можем лечить друг друга». Через несколько дней Алиса вернулась. На этот раз не как посетитель, а как хозяйка. Клетку открыли впервые с тех пор, как Рекс попал в приют. Он вышел неуверенно, шаг за шагом, будто сам не верил, что его не вернут назад. Он подошел к Алисе и положил голову ей на колени. Люди вокруг затаили дыхание. Алиса провела рукой по его шее, обняла, насколько позволяла ее поза, и прошептала: «Добро пожаловать домой, Рекс». Он тихо зарычал, но теперь это был не страх, а что-то вроде вздоха облегчения. С тех пор они стали неразлучны. Рекс шел рядом с ее коляской по двору. Он ждал ее после школы у двери. Он ложился рядом, когда у нее были боли, а она улыбалась снова. С каждым днем все чаще. Люди в городе говорили, что это чудо, но мама Алисы знала, это не чудо. Это была встреча двух душ, потерявших все и нашедших друг друга. Утро было тихим, солнце только поднималось, окрашивая асфальт золотым светом. Алиса выехала из подъезда, как делала это каждое воскресенье. На ее коляске болталась зеленая сумка с лакомством и мячиком. Рекс уже ждал ее. Он сидел как часовой у двери, с прямой спиной и внимательным взглядом. Но как только увидел девочку, вся строгость исчезла. Хвост застучал по земле, глаза заискрились. Он подошел, коснулся ее ладони носом, и они двинулись в путь. Это была их традиция. Прогулка по парку мимо озера, где по утрам собирались пенсионеры, мимо лавки, где продавец всегда улыбался и клал сосиску для Рекса в бумажный пакет. «Доброе утро, Алиса», — кивнула женщина с балкона. «Привет, Рекс. Как охраняешь?» Алиса махала рукой, а Рекс шагал рядом, ровно не спеша. Он как будто чувствовал ритм ее колес и подстраивался под него. Люди не могли поверить, что этот пес когда-то считался опасным. Теперь он обнимал детей, ложился рядом с пожилыми, охранял Алису на каждом повороте. Но только она знала, каким он бывает ночью. Когда в квартире все затихало и Рекс подходил к ее кровати, ложился рядом и вздыхал. Долго, тяжело. Он тоже вспоминал, он тоже боялся, но теперь не был один. «Мы с тобой выжили», — шептала Алиса, гладя его по голове. И это главное. Прошел месяц с тех пор, как они стали семьей. Именно в этот день в школе учитель попросил детей нарисовать то, что изменило их жизнь. Кто-то нарисовал брата, кто-то велосипед, а Алиса нарисовала клетку, пустую клетку, а рядом свою коляску и большого пса с умными глазами. «Это Рекс», — сказала она. «Он был один, я тоже была одна. Но теперь мы вместе, и у нас все получится». Учитель долго смотрел на рисунок, потом вытер глаза и поставил его на доску. «Иногда именно самые раненые становятся нашими спасителями», — сказал он. В тот же вечер Алиса с мамой поехали в приют. Они привезли корм, теплое одеяло и коробку с надписью для тех, кто еще ждет. Рекс шел рядом, уверенный, спокойный. Когда они вошли, многие волонтеры остановились, увидев знакомую фигуру. Рекс подошел к старой клетке, той самой, где провел полгода. Он остановился, понюхал решетку и залаял один раз. Это был не страх, не злоба, это было прощание. Алиса наклонилась и сказала: «Ты больше никогда сюда не вернешься, обещаю». Когда они выходили, к ним подбежал мальчик лет 6. «Можно его погладить?» – спросил он, испуганно глядя на Рекса. Алиса кивнула. Рекс подошел, обнюхал мальчика и аккуратно ткнул носом в его ладошку. Мальчик рассмеялся. Он как волшебный, закричал. Алиса улыбнулась. «Да, волшебный.
Только не по сказке, а по-настоящему. Когда они вернулись домой, Алиса посмотрела в окно. Солнце уже садилось. Она погладила Рекса по шее и прошептала: «Ты ведь тоже боялся, что тебя никто не полюбит. А теперь нас любят вместе». Рекс вздохнул и лег у ее ног. Он был дома. И в этом маленьком городе, где когда-то все было серым, теперь каждый знал, девочка по имени Алиса и пес по имени Рекс вместе прошли сквозь тьму, и в их дружбе родился свет, который освещал путь не только им, но и всем, кто боялся снова верить.